أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дорогие мои братья, мы говорили о необходимости проявлять почета, уважения к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Так же, как бы совершали бы этот адаб к нему при жизни. Потому что мы знаем, что адаб относительно пророка, алейхиссалату вассалам, как упоминается это в книгах большими имамами, одинаков говорит и при жизни, и при том, как он перешел жизнь ахирата. Большие имамы говорят, что уважение к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, выражается также в том, чтобы человек проявлял уважение к нему каждый раз, когда он слышит упоминание пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Из уважения к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, чтобы ты услышал имя пророка, сказал саллаллаху алейхи вассалям. Это первый важный адаб. К большому сожалению, человек, который не привык читать пророка, алейхиссалату вассалам, салават, каждый раз, когда он слышит его упоминание, его ждет большая опасность, подстерегает его, и ждут его несчастья и наказания. И пророк, алейхиссалату вассалам, этому человеку сделал плохой дуа. Расулуллах, саллаллаху алейхи вассаляма, этого человека назвал самым жадным, скупым человеком. Послушайте хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в котором Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям, хадис приводит Али ибн Аби Талиб, анна Расулаллахи, саллаллаху алейхи вассалям, قال: إن البخيل كل البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي علي. رواه أخرجه الحاكم في المستدرك والسيوطي. Самый скупой человек, говорит Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям, тот человек, который, когда слышит мое имя, мне не читает салават. Он, говорит, самый скупой человек. Почему он скупой человек? Потому что, когда слышит упоминание посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, ему не приходится из кармана вытаскивать деньги, отдавать садака, то, что не нравится нафсу человека. Ему всего лишь стоит шевелить свой язык, сказать саллаллаху алейхи вассалям. Если и этого он не делает, Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям, его назвал самым скупым человеком. На проповедях, и в обеденные ваза, и пятничные ваза, и по телевизору, и по радио, дорогие мои братья, где бы, когда бы вы не слышали имя посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, читайте ему салават. Давайте все вместе повторим. Скажите саллаллаху алейхи вассалям. Еще раз. Саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому услышали его имя, читай салават. Это является одним из твоего уважения к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Также из уважения к пророку, алейхиссалату вассалам, чтобы человек услышал пророка, алейхиссалату вассалам, чтобы сердце охватывало уважение, любовь, почитание пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Уважение к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, почитание его, является почитание его хадисов, его речи. Когда асхабы, радийаллаху анхум, большие имамы, упоминали слова пророка и говорили: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал то-то, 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 перечисляли слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям, с ними происходило что-то удивительное. Они из-за уважения к пророку, алейхиссалату вассалям, это же чувство, как будто бы вот сейчас эти слова им говорит, перед ними стоит пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и как будто бы эти слова они слышат прямо от самого пророка,
саллаллаху алейхи. Вот такое ощущение, говорит, у них было, когда им кто-то говорил, что посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи, они вот это ощущали, как будто бы прямо вот перед ними Расулуллах как будто бы говорит им эти слова. قال Абу Ибрахим ат-Таджибий, он говорит, ваджибун аля кулли му'минин, обязанность, говорит, каждого верующего. Каждый раз, когда возле него или он сам вспоминает пророка, саллаллаху алейхи вассалям, ему, говорит, обязательно является, чтобы у него был хузур, хушур, смиренность, покорность. В то время, когда он слышит упоминание пророка, саллаллаху алейхи вассалям, или же упоминание его хадисов, ему следует проявить смиренность, уважение к этим словам, которым он слышит. Из-за уважения посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, который, говорит, у него, значит, имеется в сердце, когда он слышит его слова, его хадисы. Также один раз, говорит, Абу Джа'фар, амир аль-му'минин, Абу Джа'фар аль-Мансур, правитель мусульман, правитель, хаким, как президент, да? Халиф мусульман, правитель мусульман, пришел в Медину, мечеть пророка, алейхиссалату вассалам, и у него получился, там произошло небольшой, значит, дискуссия с имамом Маликом. Имам Малик Масаба и большой имам. С имамом Маликом у них получился, говорит, разговор в мечети. Тогда, говорит, имам Малик ему сказал, какой бы он ни был большой чиновник, хаким, имам Малик ему сказал, «Я амир аль-му'минин, ла тарфа саутака фи хада аль-масджид». О амир аль-му'минин, сказал, ты, говорит, здесь в мечети пророка, говорит, голос не повышай. Поистине, говорит, Аллах, джалля джалалуху, воспитал людей, чтобы они, говорит, так не поступали, сказав в Коране, бисмиллахи рахмани рахим, ла тарфау асватакум фаука саутин набии, вы не повышайте свой голос выше голоса пророка, саллаллаху алейхи. Также говорит, Аллах восхвалил тех людей в Коране, которые, говорит, потупляют свой голос, когда слышат разговаривающим пророка, алейхиссалату вассалам, слушают его. И Аллах, говорит, похвалил этих людей, сказав, бисмиллахи рахмани рахим, «Инна алладина ягуддуна абсарахум, инна алладина ягуддуна асватахум инда Расулиллах». Воистину те люди, которые уменьшают свой разговор, потупляют свой, значит, голос, когда слышат пророка или находятся в присутствии пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и Аллах, говорит, этих людей похвалил. Также, говорит, Аллах, джалля джалалюху, порицал тех людей, которые, значит, обращались к пророку, алейхиссалату вассалям, так же, как один из вас обращается друг к другу по имени, «Я Мухаммад», говорит, говорит, Аллах, говорит, запретил, саллаллаху алейхи вассалям. Аллах, говорит, в Коране сказал, «Инна алладина юнадунака», до конца аята прочитал, воистину те люди, которые, значит, обращаются к тебе так же, как обращаются друг к другу, значит, друг к другу, вот от этого обращения, говорит, Аллах запретил, говорит имам Малик. «Ва инна хурматаху майтан ка хурматихи хайян». Поистине уважение, которое должно быть у тебя и у нас к пророку, когда, говорит, значит, он является покинувшим этот мир, это уважение, говорит, остается таким же, каким бы он был бы, например, живым, говорит, среди нас. Адаб, говорит, должен соблюдаться, говорит, одинаково. После этих слов Абу Абдиллах, значит, правитель правоверных, он спрашивает у имама Малика, «Астакбилу киблата ва ад'у ам астакбилу Расул Аллах?» Саллаллаху алейхи вассалям. Этот вопрос, который вызывает много разногласий у некоторых мусульман. Абу Джа'фар аль-Мансур, правитель мусульман, спрашивает у имама Малика, мне, говорит, как поступить? Когда я подхожу к могиле пророка, саллаллаху алейхи вассалям, мне делать дуа, повернувшись к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, или повернувшись в сторону кибли? Имам Малик на его вопрос, отвечая, сказал,
وَلِمَ تَصْرِفُ وَجْهَكَ عَنْهُ وَهُوَ وَصِيلَتُكَ وَوَصِيلَةُ أَبِيكَ آدَمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ ووصيلة أبيك آدم عليه السلام إلى الله تعالى يوم القيامة بل استقبله واستشفع به فيشفعه الله تعالى قال الله تعالى ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم. Прочитал этот аят до конца. Имам Малик ему отвечая сказал: почему ты отворачиваешь свое лицо от пророка, поворачивая в сторону кибля? Ведь он же является тем посредством, благодаря которому ты достигаешь Аллаха, приближаешься к Аллаху. Он является посредником пророка Адама, алейхиссалам, судный день, которым, значит, через него, говорит, будет обращаться и Адам, и все человечество. Судный день кому пойдут? У кого будут просить шафаат? Все люди пойдут к Адаму, к Нуху, Ибрахиму, к Муса, Иса. Все люди потеряют надежду, никто не сможет, никто не осмелится встать перед Аллахом, просить у Аллаха, чтобы Аллах начал делать шафа, делать хисаб, суал, допрос тем, кто стоит на долине Арасат. Кто будет единственным тем, кто осмелится? Будет Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям. Он позовет всех людей к себе и скажет: «Ана ляха, ана ляха». Я тот, кому дано право сегодня делать шафаат. Я за вас сделаю шафаат. Идемте, скажет Расулуллах, пойдет под арш, сделает сужда, будет восхвалять Аллаха. Никто не осмелился стать перед Аллахом делать шафаат. Осмелится кто? Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям. Имам Малик ему говорит: почему, говорит, ты от него отворачиваешься? Ведь он, говорит, является твоим посредством приближения к Аллаху. Ты, говорит, повернись к нему, попроси, говорит, у него шафаата. И Аллах, говорит, иншаллах, говорит, его сделает шафаат, значит, удостоит тебя его шафаата, потому что, говорит, Аллах в Коране сказал и прочитал аят из Корана, в котором Аллах Джалла Джалалиху говорит: «Валау аннахум идh заламу анфусахум». Если бы они имеется в виду мусульмане, верующие, идh заламу анфусахум, когда они совершат зулму против самих себя, совершат много грехов, сделав этим самым зумом самим себе, притеснив самих себя. Джаука, если бы эти притеснители самих себя, грешники, джаука, пришли бы к тебе. Вастагфаруллах, и попросили бы у Аллаха прощения, где? Возле тебя. Лаваджаду вастагфар лахумур расуль, и если за них попросил бы прощения посланник Аллаха, что произошло бы? Аллах говорит в конце аята: лаваджадуллаха таввабан рахима, они непременно найдут Аллаха прощающим, милостливым. А что, напрямую не могли бы, значит, попросить Аллаха, не пойдя к могиле, значит, к могиле или к живому пророку, или к могиле пророка, разницы нет. Расулуллах в могиле живой до судного дня совершает намаз. Мы этот хадис приводили десятки раз. Аль-амбияу ахьяун фи кубурихим юсаллун. Приводит Ибн Маджа, Ибн Хиббан, достоверный хадис. Значит, в могиле пророки до судного дня совершают намаз. Поэтому прийти к пророку, алейхиссалату вассалам, там не обозначено при жизни или после смерти. Любое время пришел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, возле него попросил у Аллаха прощения. Видев, как ты просишь у Аллаха прощения, за тебя будет просить посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, тогда, говорит, ты непременно найдешь Аллаха прощающим, милостивым. Поэтому, дорогие мои братья, приводится от Мус'аб ибн Абдиллаха, он говорит: поистине, говорит, имам Малик, когда, говорит, возле него упоминался посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, цвет лица, говорит, у него менялся. Он, говорит, отпускал свою голову. Это, говорит, становилось очень трудным вот, видеть в таком состоянии имама Малика для тех людей, которые находились с ним вместе в маджлисе. Ему, говорит, однажды, говорит, сказали: я имам Малик, я каждый раз, когда возле тебя упоминает посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, цвет лица у тебя меняется. Ты отпускаешь голову. Вот зачем это так ты делаешь? Вот, почему с тобой так происходит? Спросили, говорит, у него. Он, отвечая, говорит, сказал: «Лау раайтум ма раайту лама анкартум алейя». Если, говорит, вы видели то, что я, говорит, видел, вы никогда, говорит, меня не осуждали бы.
وَلَقَدْ كُنْتَ أَرَى Мухаммад ибн аль-Мункадири. Я, говорит, видел Мухаммад ибн аль-Мункадира, это известного большого кариа хафиза Корана, известного на весь мир. Я, говорит, видел, говорит, его, говорит имам Малик. وَكَانَ سَيِّدُ الْقُرَّاء لَا نَكَادُ نَسْأَلُهُ عَنْ حَدِيثٍ أَبَدًا إِلَّا بَكَى حَتَّى نَرْحَمَهُ. Когда, говорит, мы у него спрашивали какой-то хадис, у него мы осмеливались спросить у Мухаммада ибн аль-Мункадира, он говорит, когда, говорит, мы у него спрашивали хадис, то, что, говорит, мы у него спросили хадис пророка, алейхиссалату вассалам, осознание величия этого хадиса, говорит, он сразу, говорит, начинал, говорит, плакать. Мы, говорит, ему дуа, говорит, делали, да пусть Аллах смилуется на Мухаммада ибн аль-Мункадиром. Жалко, говорит, нам его становилось. Сразу, говорит, начинал, говорит, плакать, если хадис спросим. Также, говорит, я видел Джа'фар ибн Мухаммада. Этот человек, говорит, был шутливым, улыбающимся. Если, говорит, возле него упоминали пророка, саллаллаху алейхи вассалям, его лицо, говорит, желтело. Никогда, говорит, мы не видели его читающим хадис, кроме как с омовением. Я, говорит, к нему, говорит, ходил некоторое время получать уроки. Я, говорит, его находил всегда, говорит, в одном из трех состояний. Или же, говорит, он совершал намаз, или же он всегда молчал, или же читал, говорит, Коран. Никогда, говорит, бесполезно, говорит, значит, он разговоры, говорит, никогда, говорит, не вел. Имам Малик, который видел таких больших алимов, когда они начинали, или у них спрашивали хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям, с ними происходило вот это величие, хайбат, уважение к словам пророка, алейхиссалату вассалям, и их охватывал вот такой дрожь, адаб, хурмат, возвеличивание, уважение к пророку, алейхиссалату вассалям, к речи с хадисом пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому, дорогие мои братья, большим оставлением адаба является, если перед вами рассказывают, читают хадисы пророка, саллаллаху алейхи вассалям, если кто-то в это время на хадис не обращает внимания, ведет разговоры, это сильное оставление адаба. Считай, что как будто бы перед тобой стоит пророк и тебе что-то говорил бы при жизни, вот ты его не слушал бы. Какое это было бы оставление адаба? Алимы сказали, говорит, это одинаково. Потому что ты не смотри на того, кто тебе читает хадис, ты, говорит, смотри на того, что перед тобой читают хадис посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И пусть это тебя заставляет молчать, слушать с большим адабом и хурматом этот хадис. Дай Аллах нам тауфик, любить пророка, вспоминать пророка. Каждый раз, когда мы слышим его имя, читать ему салават. Вассалату вассаламу алейка, я сайиди, я хабиби, я Расул Аллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.